общественных организаций очень широко освещено в нашей программе, в городской социальной программе. Это программа содействия безопасной жизнедеятельности в сфере социальной защиты города Харькова. Одно из приоритетных направлений и одно из направлений, которое финансируется наиболее полно, это именно направление по работе с общественными организациями. Вы, наверное, все, кто с нами давно сотрудничает, об этом знаете. Поэтому это результат многолетнего труда и многолетних усилий для того, чтобы добиться такого результата. Вы знаете, что не с самого начала раздавали так безболезненно и так легко бюджетные деньги общественным организациям. Значит, вы уже научились работать с бюджетными деньгами, а вы знаете, что это за работа, это очень скрупулезная работа. Большое вам спасибо. У нас есть многолетние партнеры, а есть те партнеры на рынке, на социальном, те, которые выходят к нам впервые. Мы со всеми сотрудничаем, мы никому не отказываем. Но, как вы все, наверное, знаете, мы вначале присматриваемся немного к организации, мы заключаем с ними договора на бесфинансовой основе. Если организация себя уже зарекомендует, то на следующий год рассматривается уже их предложение те социальные проекты, которые участвуют в конкурсе, в ежегодном конкурсе. Также я хочу еще обратить внимание на то, что э, на сегодня мы уже вышли на то, что у нас именно в проектах у нас соединены, соединены по поле. Это не государственных и государственных структур. Это те офисы и те клубы правительства жительства, которые расположены на территориях, территориальных центрах. То есть уже... Э, более широкое сотрудничество и более тесно не только между общественными организациями, но и с бюджетными структурами, с государственным сектором. Вы это тоже почувствовали, это большая поддержка, это развитие также тех бюджетных структур, которые тоже на сегодняшний день финансово немножко уже, у них есть трудности финансовые. Поэтому спасибо вам большое. И опять же хочу тоже подчеркнуть, что Ваше информационное поле и э, ваша деятельность, которую вы отображаете не только в своих каких-то информационных источниках, но и на сайте, но и на нашем бюллетене. Это та информация, которую вы доносите опять же, о своей работе. Более широкие другие общественности узнают о вашей работе и вам тоже будет работать проще. И опять же, это та же отчетность о вашей работе, которая в дальнейшем вам поможет к наилучшему и существенному продвижению на поле, на городском или даже на международном. Потому что те гранты международные, которые выходят на поле наших Украин, на наше украинское поле, они смотрят обязательно на поддержку бюджетных организаций, государственных структур. Поэтому вы тоже должны быть заинтересованы в том, чтобы размещать свою информацию, чтобы участвовать в том процессе информационном. И это э, единый кулак, единая сеть, наша единая социальная сеть, которого мы добились на протяжении многих лет. Поэтому вы должны все это хорошо понимать. И мы вас призываем сейчас вы посмотрите, вам презентуют. Тот портал, который обновлен который уже работает на сегодняшний день, вы посмотрите, в каком поле э, вам давать информацию и как вам лучше, как вам лучше э, объединить свою работу с, с этими информационными источниками. Да.